Все матчи были хорошие, особенно заполнился с Испанией. Мы как бы старались, были достаточно, достаточно близки, как бы все выкладывались и чувствовалось, что мы играли командно. Не знаю, очень этот матч понравился. С мексиканцами тоже матч был интересный, как бы мы сразу почувствовали там с стартовых минут, дали толчок, задел такой, и потом пошло, и пошло старались. Вот в первом матче мы как бы с ними вообще провалились, у них и полетело все, а мы, как бы, может быть, немного растерялись, не знаю. Вот во втором матче мы уже собрались, они как бы жесткая команда, играли жестко, и мы во втором матче тоже старались упереться, им отвечать тоже жесткостью. Вроде бы получалось, но в концовке не хватило немного. Может быть, устали, да, но нам там давали тоже отдыхать. Сейчас, не знаю, полный и в принципе, такие игры страны, как бы интересно было очень, не знаю. Может, есть усталость, но из-за этой интересности она не сильно чувствуется. Сейчас мы набираем это чувство командности, как в прошлом году у нас была команда видна на Европе, сейчас мы тоже стремимся к этому. Мне кажется, сейчас уже лучше становится получаться, как бы чувствуем себя командой, одно единым целом, стараемся к этому. Очень хочется сейчас как бы выиграть это матч, все, все к этому идет, будем стараться, тренируемся сейчас, работаем над ошибками. Ну, очень хочется, желание большое, как бы, это впервые в жизни такое, и очень большое желание, интерес к этому всему.